Итак, сегодня у нас установка. Вот. Амур. Ну, Амур 9 или Амур производства Мета. Определились мы с клиентами, что ставим в этот угол. Вниз будет фиброплита. На стены будет термоизоляция фиброплиты. Стены изначально будут под фиброплитой базальтовым картоном отбиваться. Дымоход будет уходить у нас в правую сторону. Здесь дымоход у нас будет в помещении черного цвета. Фиброплиты вот такого цвета у нас будет. Это мы уже поставили, с клиентами обсудили. Мы уже с Димой уже определились, где у нас будет дымоход. Вот здесь у нас уже, сейчас мы будем отрезать. Вот. Вот здесь у нас инструмент. Это удобно по принципу здесь и ставить. Инструмент у нас. Все, Дима уже фиброплиту пошел уже резать, которая будет внизу. Мы уголочек с клиентами решили отрезать и все. Не укорачивать ни под форму камина, не вырезать. Ну, в дальнейшем, что мы будем делать, я все покажу. Итак, отмерили. Сейчас осталось проходной узел. Сейчас мы режем. Вот размер его 40 на 40. Дима с той стороны, чтобы не сорить здесь. Здесь режем. Нормально, нормально, Дим. Хорошо, Дим, хорошо. Так, ну что мы имеем? Мы имеем проходной узел. Вырез под проходной узел. Сейчас будем здесь оббивать базальтом и сверху минеритом. Как получится, покажу. Итак, вот как проходной узел делается. Базальтовый картон мы заворачиваем в 2 слоя базальтовый картон. Дальше мы минерит в таком плане вырезаем. Да, пойдет, все, пойдет. Хотя можно было поменьше. Как бы обшиваем. Дальше сэндвич пойдет у нас. Вокруг сэндвича еще будем забивать. Все, отлично. Все, 2 боковины и поехали. Все, и когда прикручиваете, минерит закрепляете, никогда не крепите вот по центру саморезы, чтобы сэндвич раскаленный, чтобы через саморез не прожег. Поэтому мы крепим в дальних углах от сэндвича. Так, и что мы имеем сейчас? Стали фиброплиты, где мы там забивает проходной узел. Сэндвич поставили. Да. Вставляем. Вот. Тоже такая, чтобы монтировать дымоход на герметик. Он у нас не подготовлен. В этом плане. Итак, продолжаем монтаж. Здесь мы сэндвичи соединяем. Вышли на улицу. И смотрите, здесь конструкция какая. Вышел сэндвич, тройник, опора. И вот здесь вот пластик, это самый сайдинг. Пустота 10 сантиметров. Приходится искать. Вот нашли направляйку одну, под сайдинг самый угол вторую. Берем USB, двойное USB. Через всю пустоту соединяем, и к этой USB уже, к двойной, мы крепим опору, очень жесткую опору. Вот. Для того, чтобы это все-таки
не было, как говорится, очень уродливо смотреться, мы купили вот такую краску. И сейчас этой же краской вот это все покрасим, и я покажу, как у нас будет. Вот. Других вариантов-то особо и нету, потому что там 10-сантиметровая пустота. Вот здесь направляющие идут, а дальше пустота. Поэтому и приходится городить вот такие вещи. Единственное, чтобы более покультурнее было, покупается краска, и мы сейчас вот эти вещи покрасим. Как это у нас выйдет? Ну что, продолжается монтаж дымохода. Вот так у нас. Типа по 3, по 4 сэндвича берет за раз, пошел. Да, а я по того лью. Блогер отец, горе в семье. Да, блогер отец, горе семья. Ладно, давайте буду помогать ему. Так, последние штрихи. Под уровень. У нас уровень. И под уровень Дима равняет дымоход. Он у нас регулируется кровельный. Очень прочный кронштейн. Очень давно уровень закрепил и регулируешь. Получается. Садим. Ну, хватит. Ну, вот так вот. Уровень как следует регулируется. Тяга будет. План какой большой у нас. Да, чуть прям разгорелся так быстро. Отлично. Вот хорошие дрова у вас, хорошая тяга. Ведь у нас, вот мы разожгли камин, от одной спички у нас ни капельки угарного газа, дыма сюда не прошло. Вообще не было. Да, это говорят, что у ваших при таком, вы знаете, таких сухих дровах жидкость для рожек, наверное, можно и не пользоваться.